Впервые Таня услышала скрип в коридоре одной холодной ноябрьской ночью. Она проснулась и даже не сразу поняла, что ее разбудило. Катюха не плакала, это точно. Таня прислушалась и явно услышала скрип ламината, как будто кто-то ходил по коридору. Скрип-скрип, скрип-скрип. Она поискала рукой по постели. Ее муж Игорь спал рядом. Их дочке Катюхе, которая спала в соседней комнате, было всего 8 месяцев, и ходить она еще не умела. Может, показалось? Татьяна напряженно вслушивалась в темноту. Скрип больше не повторялся. Тогда девушка еще немного повозилась, а потом уснула. Слава богу, что Катюха в последнее время спала спокойно и давала матери выспаться. А на утро Таня обнаружила включенный телевизор. «Игорь, это ты забыл ночью телевизор выключить?» – спросила Катя у мужа за завтраком. Она пыталась одновременно и сама поесть, и накормить грудью Катюху. Но сегодня Катюха что-то плохо ела и вообще была непривычно тихой. «Я же раньше тебя спать ушел», – ответил Игорь. «Ты сама, наверное, забыла его выключить». «Да, наверное». Таня почувствовала, что вдруг покрылась гусиной кожей. Она точно помнила, что перед сном читала книгу и телевизор даже не включала. Может, там заглючил какой-нибудь таймер на автоматическое включение? «Слушай, не забудь, пожалуйста, полку перевесить», — попросила Таня. «А то она висит прямо надо мной, когда я работаю. Однажды она мне на голову свалится». Эта полка давно не давала покоя Тане. Она была слишком ветхой и слишком тяжелой, а крепилась всего на 2 винтиках. Очень сложно сосредоточиться на расчетах, когда прямо над головой у тебя висит такая страсть. «Да, конечно, сегодня вернусь с работы и перевешу». Игорь доел свою яичницу и ушел собираться. «Катюха, да чего же ты не кушаешь?» Таня с беспокойством посмотрела на дочку, которая отказывалась брать грудь. Потрогала ее лоб. Горячий. Ой, беда, беда. Целый день возилась Таня с Катюхой. Температура была чуть выше 37. Не так страшно. Педиатр обещала зайти после обеда, но не зашла. А к вечеру Катя совсем оправилась. Как обычно, гулила, улыбалась и хорошо кушала. Таня вздохнула спокойно. Полку Игорь так и не перевесил, но Тане было уже не до нее. В 11 часов ночи она с трудом уложила дочку спать и сразу же сама рухнула на кровать. Игорь уже храпел на своей половине постели. Таня очень надеялась, что Катюха опять спокойно проспит до утра и даст матери выспаться. Катюха не плакала, но Таня все равно спала плохо. Снились ей какие-то жуткие мутные сны. Проснулась среди ночи и снова услышала в коридоре. Скрип-скрип, скрип-скрип. Кто-то явно пытался передвигаться тихо, чтобы никого не разбудить. Но скрипучий ламинат выдал. «Игорь! Игорь!» – тихонько позвала Таня мужа и начала пихать его в бок. Сначала Игорь просыпаться не хотел, но потом все же очнулся. «Ты чего?» «Тихо, ты слышишь?» Таня показала пальцем в сторону коридора. Вдвоем они неподвижно лежали и слушали. И вдруг опять раздались тихие скрипучие шаги по коридору. Скрип, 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 скрип. За что Таня любила своего мужа, так это за то, что он никогда не задавал лишних вопросов и почти всегда знал, как надо действовать. Вот и в этот раз Игорь не стал долго строить предположений. Вместо этого он откинул одеяло и тихо соскользнул на пол. Немного постоял, привыкая к темноте, а потом, решительно топая, двинулся в сторону коридора. Таня, тихонько ойкая, поспешила за ним. Вдвоем они почти вбежали в коридор. Игорь щелкнул выключателем и зажмурился от яркого света. В коридоре никого не было. Они прошли по всем комнатам и ничего подозрительного не обнаружили. Только на кухне Таня опять покрылась гусиной кожей. На столе стояла ее чашка с чаем, и она еще дымилась. Рядом с чашкой лежало ее любимое печенье. Создавалось ощущение, что буквально только что кто-то налил себе чай и приготовился перекусить. Игорь посмотрел на чашку, посмотрел на Таню, потом взял чашку в руки и просто отхлебнул. Таня чуть не упала в обморок от ужаса, но с Игорем ничего страшного не случилось.
Он поставил чашку на стол и выдал заключение. Очень крепкий, совсем без сахара, один крутой кипяток. Так чай себе готовишь только ты. Он был, конечно, прав, но Таня точно знала, что никакого чая себе в 3 часа ночи не готовила. Или готовила, она уже ничего не понимала. Неужели это она, как лунатик, ходит по квартире и смотрит телевизор и пьет чай? Пошли спать. Игорь ушел в комнату, и Таня поплелась за ним. Если подумать, то в последнее время она даже после ночного сна ощущала себя какой-то разбитой. Надо показаться врачу. А на утро у Катюхи температура подскочила до 38. Педиатр смотрела девочку и прописала ей покой и обильное питье. Похвалила Таню за то, что та держит ребенка на грудном. Сказала срочно ей звонить, если состояние девочки будет ухудшаться. Потом ушла. Таня сидела возле кровати Катюхи и боялась. Девочка опять отказывалась есть. Опять была очень горячей. Все как вчера, только сильнее. Таня подумала про странные скрипы в коридоре. Может ли она случайно во сне сделать что-то плохое с дочкой? Подумала и решительно замотала головой. Нет, такое невозможно даже во сне. Пока девочка спала, Таня немного поработала время от времени, с опаской косясь на тяжелую полку над головой. Потом немного походила кругами вокруг чашки с холодным чаем. Утром она так и не решилась к ней прикоснуться. Вздохнула, схватила чашку и быстро-быстро вымыла. Печенье убрала на место в шкафчик. А к вечеру Катюха опять практически выздоровела. Небольшая температура осталась, но вернулся аппетит. Игорь радовался за крепкий иммунитет дочки и уверял Таню, что теперь точно все будет нормально. А к ночи все пошли спать. Катюха спокойно и крепко уснула у себя в кроватке. Сначала Таня хотела взять дочку с собой в постель, а Игоря выгнать на диван, но потом передумала. «Все будет хорошо, Катюха», – пообещала Таня спящей дочке. И пошла к Игорю в спальню. Легла на кровать, не раздеваясь. Под подушку спрятала фонарик. Спать она сегодня ночью не собиралась. Таня лежала на кровати и смотрела в темный ночной потолок. Глаза закрывались от усталости. Но Таня упорно боролась со сном. «Главное не спать, главное не спать», — несколько раз повторила себе девушка и, конечно, тут же вырубилась. Скрип, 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 скрип. Таня с тяжелым вздохом вырвалась из забытья. Кто-то опять ходил по коридору. Таня достала из-под подушки фонарь и тихонько выбралась из кровати. Взглянула на решительного Игоря, который спокойно сопел в подушку, развернулась и начала аккуратно красться к коридору. Круглая луна светила в окна, поэтому фонарем можно было не пользоваться. Все было видно почти как днем. Таня осторожно приоткрыла дверь комнаты и выглянула в коридор. В коридоре было пусто. Зато теперь Таня услышала какие-то непонятные звуки из комнаты Катюхи. Она попыталась определить на слух, что это были за звуки, но не смогла. Как будто кто-то слюняво чавкал. В квартире было холодно, но Таня вся покрылась потом. Сердце стучало так быстро, что чуть не выпрыгивало через горло. Девушке было очень страшно, но она все равно пошла в комнату дочери. Заглянула через дверь в комнату и сначала ничего не увидела. Вот кроватка, вот кресло. Потом присмотрелась и увидела, что в кроватке никого нет. Снова послышались чавкающие звуки из угла. Таня вгляделась в темноту и чуть не упала в обморок от ужаса. Она увидела. На кресле сидела очень бледная и худая девушка. Ее глаза были закрыты, а под глазами синели огромные круги. Половины черепа у девушки просто не было. Там зияла огромная вмятина от удара. Все волосы и половина тела были в черной крови. Такую вмятину можно получить, если тебе на голову свалится что-то очень большое и тяжелое.
Таня с ужасом подумала про старую деревянную полку, которая висела над ее рабочим столом. После такой травмы головы не выживают. Таня еще раз взглянула на бледную девушку с закрытыми глазами и поняла. Девушка была мертва. А на руках у нее сидела Катюха и с чавкающими звуками ела мертвую грудь. У Тани подкосились ноги, и она гулко упала на колени, пытаясь удержаться за косяк. От этого звука мертвая девушка подняла голову и посмотрела на Таню своими закрытыми глазами. И тут Таня поняла, почему лицо девушки показалось ей таким знакомым. Это же была она сама, Таня, только очень худая, бледная и мертвая. Таня дрожащими руками включила фонарик и направила его на кресло. Попав в луч света, мертвая Таня закричала, запрокинула голову и исчезла, как будто ее никогда и не было. Катюха упала на кресло и громко заплакала. Таня вскочила на ноги, включила свет в комнате и бросилась к дочке. Качала ее на руках, плакала, прижимала к себе. Через некоторое время обе успокоились. Девочка уснула, и Таня забрала ее с собой в комнату. Игорю все-таки пришлось перебраться на диван. А на следующее утро Таня первым делом сорвала со стены старую тяжелую полку, которая так опасно висела у нее над головой. Оказалось, что полка держалась уже даже не на винтиках, а просто на честном слове, потому что даже винтики уже почти загнили. И с тех пор никто больше не ходил по ночам и не скрипел ламинатом. Катюха выздоровела, вот только опять начала плохо спать и минимум дважды за ночь будила мать, чтобы та ее накормила.